Обзор бюджетного ремонта в студии. Начнем с прихожей. В первом отделении шкафа мы сделали подсветку с зеркалом, во второй под верхнюю одежду, в третьем просто полочки. Шкаф мы делали под заказ, точнее заказывали распил. Далее мы переходим в ванную. Основной фишкой является то, что мы сделали подсветку за бойлером, и чтобы спрятать стиральную машину, мы ее спрятали за шторку. Мне кажется, получилось круто. Переходим в основную комнату. Здесь мы отделили кухонную зону от спальной зоны. Сделали подсветку. Как вам результат? Как думаете, во сколько обошелся нам полностью ремонт?